Всем привет! Я Марина и с вами Школа Сакрамел. Что выберете вы? Снять наращенные ногти после другого мастера или выполнить на них коррекцию? Несомненно, случаи бывают разные. Предлагаю вместе найти и устранить ошибки предыдущего маникюра. Исправим неровности архитектуры, выполним комби и несложный дизайн ногтей. Подписывайтесь на канал, поехали! В сегодняшнем видео я хочу показать, как сделать коррекцию на данные ногти. Конечно же, кому-то было бы проще их полностью убрать, нарастить новые, но если вдруг у вас нет времени, вы знаете, что записан следующий клиент, некогда снимать ногти, вы всегда можете сделать коррекцию. Мне, например, всегда было проще сделать именно коррекцию, чем заново наращивать, так как тратится время на снятие и снова постановку форм. Поэтому давайте сегодня сделаем коррекцию, учитывая все ошибки, исправим их и посмотрим, что у нас получится в результате. Для снятия гелевого покрытия используют твердосплавную фрезу. У меня она с зеленой насечкой, то есть достаточно быстро все снимает, не нагревается. Для того, чтобы выполнить коррекцию с правильной архитектурой, мне необходимо снять старое покрытие до тонкой подложки. Снимаю 80-90% старого материала. Вижу, что натуральный ноготь сильно отрос. Это говорит о том, что до этого было не наращивание, а коррекция. На среднем ногте вижу воздушную отслойку данного моделирования. Внутри вижу белый цвет покрытия по форме повторяющей линию кутикулы. Это воздушный карман от предыдущего материала. То есть ошибка, которую допустил мастер, не убрал полностью отслойки в предыдущем наращивании, выполнил коррекцию, оставив отслойки. Ну и, собственно говоря, они пошли, снова приподнялись, материал отслоился. Это крайне важно во время выполнения коррекции убирать отслоение материала полностью и не оставлять воздушные карманы. Для того, чтобы убрать отслойку около кутикулы, я аккуратно носиком истончаю материал под отслойкой. То есть не пилю сразу по ней, а работаю под. И на указательном такая же картина, как и на среднем. Белые воздушные карманы в середине ногтевой пластины. Снова истончаю материал и только потом убираю отслойки. Если носиком насадки работать только по отслойке, то возможны пропилы в этом месте. Понизьте высоту материала, а затем отслойки сами спокойно отойдут. На мизинце вижу трещину в точке ногтевого роста, нам необходимо будет ее исправить. На большом пальце внутри также вижу отслойку, она начинается с боковой стороны ногтя. Как раз таки при попадании воды в такие участки отслойки могут разрастаться, а также может присоединиться инфекция. Я уже вижу цветоизменения в покрытии, но нам повезло, это всего лишь в покрытии, а не в ногте. Здесь у нас еще декоративный элемент в виде застывшего в геле черного волосика. Вот так выглядят наши ногти после снятия материала. На некоторых ногтях над кутикулой красные участки. Это говорит, что до этого мастер очень сильно запиливал ногтевую пластину. На некоторых ногтях отсутствуют нижние параллели, арка перекрученная. Нам также это необходимо будет исправить во время коррекции. А сейчас выполним маникюр, сделаю комбинированный и подготовлю ногти к новому покрытию. Выполняю маникюр, фрезой пламя с красной насечкой приподнимаю кутикулу. Моя насадка от сухожара немного потемнела, но изначально насечка была красной. Скорость приблизительно 15-17 тысяч оборотов при условии, что у меня аппарат Стронг мощный, 64 Вт. В положении форвард прорабатываю все левые стороны ногтя, переключаю направление вращения, реверс. Устанавливаю скорость 15-17 тысяч оборотов, обрабатываю правую сторону кутикулы. Нравятся мои ролики? Хотите знать больше о маникюре? Предлагаю присоединиться к обучению и получить доступ
к базе знаний школы Сакрамел. Более 20 видеокурсов для начинающих и опытных мастеров по цене одного с получением сертификата. Теперь они доступны по всему миру. Для подробной информации переходите по ссылке в описании. Перед тем, как выполнить срез кутикулы, придам форму. Вижу, что ногти разные по длине. Нахожу короткий ноготь и начинаю придание формы с него. При виде сверху придаю форму миндаль, ставлю пилку под ноготок и опиливаю от точки вроста прямую до свободного края. Появившуюся толщину уберу пилкой, движение к центру. Выравниваю центральную ось, если ноготь уходит в сторону. Мелкие отслойки на поверхности также сглаживаю пилкой. У кутикулы, если нет отслоек, вы можете минимально пройтись пилкой, потому что та зона у нас уже обработана аппаратом, а ниже материал опилим при помощи твердосплавной фрезы. На безымянном ногте сильно перекручена арка, поэтому сильно не стараюсь над формой. Моя задача будет доложить отсутствующую нижнюю параллель и после этого уже выполнить окончательный опил. После придания формы срезаю кутикулу. Ножницы я использую твизеры. Они работают по принципу пинцета. Ими очень удобно учиться, если вы начинающий мастер. Или, например, решили перейти с кусачек на ножницы. Изначально я думала выполнить на модели коррекцию обычным гелем, твердым. Но так как увидела, что много отсутствующих боковых стенок, ногти перекрученные, проще и быстрее будет выполнить коррекцию акригелем. Часто в комментариях вы меня спрашиваете, какую жидкость я использую для разравнивания акригеля. Моя самая любимая это Slip Solution от Gelish. А обычно я использую антисептик для рук. А кисти люблю использовать для акрилового моделирования. Обезжириваю ногтевую пластину и наношу необходимые препараты. Дегидратор. Его я наношу только на отросший ноготь. На искусственное покрытие его наносить не надо, так же как и праймер. Праймер нужен для лучшей сцепки с искусственным покрытием. Его наношу только на натуральный ноготь. На свободный край нет необходимости наносить праймер, так как искусственный материал с оставшимся материалом на ногтевой пластине будет держаться прекрасно. А вот на натуральном ногте нам необходимо улучшить сцепку. В качестве грунтовки наношу базовый гель-лак. У меня жидкая консистенция для того, чтобы он наносился тонким слоем. Частое явление, что акригель может отслаиваться. И зачастую причиной становится неправильно подобранная база. Это может стать одной из причин отслоек акригеля. Поэтому, если вы видите такую картину, что акригель отслаивается, попробуйте сменить базовое покрытие на данном клиенте. Отправляем в лампу на просушку на 30 секунд. Набираю достаточно большой шарик акригеля, ставлю его на ноготь и начинаю кистью распределять материал. Очень хорошо, тщательно у кутикулы прижимаю материал и у боковых стенок ногтя. Постепенно стягиваю материал на свободный край и вместе с этим закрываю трещину, которая у меня была, и отсутствующую нижнюю параллель. Если вы выложили больше материала, ничего страшного, вы его с легкостью можете снять при помощи апельсиновой палочки. Работаю конвейером, то на одной руке выполняя ноготок, то на другой.
промежуточно просушивая по 30 секунд. Неудобно распределять материал кистью, вы это можете всегда сделать апельсиновой палочкой, а довыгладить материал при помощи кисти. Палочку обязательно смачиваю в жидкости. Протягиваю материал, оставляю его как бы на весу, в том месте, где мне не хватает нижней параллели. Помним, на безымянном не было кусочка свободного края, а сейчас буквально на раз-два мы его заново с вами создали. При виде сбоку оцениваю архитектуру. Плавный подъем к наивысшей точке и от наивысшей точки спуск до свободного края. Доделываю, отправляю в лампу и продолжаю работу с другой рукой. На тех ногтях, где нету трещин, не накладываю уже так много акригеля. Но помните, что акригель не любит тонкого нанесения, не меньше, чем 0,5 мм в торце. На мизинце хорошо перетягиваю материал в отсутствующие боковые стенки, формируя новые нижние параллели. На кончике ногтя оставляю больше материала, чтобы при опиле его поднять. На указательных часто явление, когда свободный край растет сильно вниз. Нам его необходимо поднять, этот клюнувший кончик, поэтому на свободном крае оставим большее количество акригеля. Приступаю к поверхностному опилу. Сначала при виде сверху придаю форму свободному краю миндаль. Кладу палец на бок, вижу образовавшуюся толщину материала, пилочку завожу под ноготь и поднимаю клюнувший носик. И опиливаю поверхность буквально немного, так как кистью я и так хорошо разгладила акригель. Подняли опустившийся кончик, но внутри образовалась толщина. Ее впоследствии выпилим при помощи тонкой насадки. На безымянном при помощи опила исправляю перекрученную арку. Симметричность ногтей проверяю, отвернув их от себя. После опила на поверхности вижу следы отпилки. Мне их нужно убрать, использую для этого шлифовщик. Сначала опиливаю жесткой стороной, а затем мягкой. После того, как мы зашлифовали поверхность, переворачиваю руку клиента. И с внутренней стороны вижу ступеньки от предыдущего моделирования. Сейчас я их выпилю при помощи керамической насадки с тонким носиком. Положение форвард на скорости приблизительно 30 тысяч оборотов, выполняя длинные движения справа налево. С обратной стороны ногтя обезжириваю и покрою матовым топом. Выполним небольшой дизайн по типу аэропуффинга. И для того, чтобы переход цвета, который я планирую сделать, получился плавным, я сначала покрою ногти базой камуфлирующей. По липкому слою будет переход получается более плавным. Мне понадобится спонжик для макияжа. Это в том случае, если у вас нету специального спонжика для аэропуффинга. Такие спонжики я покупала в магазине Fix Price. И хватит на долгое время. Выдавливаю гель-краску с липким слоем на палитру. Макаю спонж и переношу гель-краску на ноготь, выполняя совсем небольшие легкие похлопывающие движения. Не убирайте сильно бафик от поверхности, чтобы не образовывались пузырики. Просушим в лампе.
Продублируем снова слой, для того, чтобы цвет был более плотным. Мы запланировали сделать пятна леопарда, и в качестве основы у нас будет блестящий гель. Как раз он такого песочного оттенка и очень хорошо подходит к нашей гель-краске. Перекроем матовым топом. И теперь самая красота нашего дизайна. Прорисовываем черной гель-краской без липкого слоя пятна леопарда. Они не должны быть ровными, какие-то больше, какие-то меньше. Так дизайн будет смотреться динамично. Переход выполнила губкой, а не тонкой кистью, так как в данном случае цвет служит фоном. Если бы у меня был отдельный дизайн омбре, я бы обязательно выполнила его кистью. Кстати, у меня на канале есть также несколько роликов, как выполнить омбре по мокрому. На остальных ногтях нарисую острый френч при помощи черного гель-лака. Те ногти, на которых френч, я покрываю глянцевым топом. На пятна леопарда ставлю капельки густого топа. Он придаст объем, и блестящий гель будет переливаться. Результат нашего преображения. В итоге убрали все отслойки, достроили ногти, подняли клюющие кончики. По-моему, получилось очень симпатично и лаконично. Если считаете так же, ставьте пальчик вверх. Желаю всем успехов. Пока-пока!